86 или 91? Как выбрать высоту столешницы? Вы почему на этих числах зациклились? В интернете пишут, что это стандартная высота, а стандартам нужно соответствовать. Действительно, стандартная высота столешниц от 86 до 91 см. Но значения стандарта сформировались на основе среднего роста человека. И как тогда выбрать высоту? Во-первых, прижмите руки к туловищу и согните их под прямым углом. Во-вторых, измерьте расстояние от пола до ладони и отнимите от него 15 см. Так вы получите для себя удобную высоту столешницы. А если в семье 3 человека? Тогда берите значение высоты того, кто готовит больше. Подписывайтесь на Дипольт Дизайн, и вас точно не обманут во время ремонта.